Всем привет! Сегодня мы будем диагностировать Suzuki Jebel, который приехал к нам со стуком в моторе своим ходом, да, но скорее всего здесь вытянулась цепь ГРМ. Ну и соответственно посмотрим, вытянулась ли эта цепь, и конечно же ее поменяем. Так что вот так, поехали. Сперва снимем навесное, чтобы добраться до крышки распредвалов. Так, мы начнем, соответственно, снимать клапанную крышку. Чтобы она нормально снялась, обязательно открутить масляный радиатор тоже. Вот, ну и теперь откручиваем 4 наших болта клапанной крышки, чтобы проверить состояние моторной цепи. Снимаем клапанную крышку, проверяем натяжку цепи. Отметку. Вот так. Да, цепь. Вот, уважаемые телезрители, вот так вот выглядит уже болтающаяся цепь. Вот так. Соответственно, сейчас мы ее снимем и посмотрим, что дальше у нас будет. Так, ну а дальше все просто. Начинаем разбирать мотоцикл. Для начала сольем масло.
теперь нам надо снять крышку со сцепления. Вот, чтобы ослабить этот болт, пришлось его распилить болгаркой. Так, сцепление сняли, масло в сторону. Так, теперь открутим. Тут у нас левая резьба. Крутим гайку. Надо теперь ослабить наш натяжитель, а потом уже поставить распиловку. Так, ну вот, теперь берем нашу цепь. Вот она, оригинальная Suzuki. Пожалуйста. И ставим ее. Так, меняем. Ставим. Хрен. Сюда. Закручиваем наш болт.
поставить. Соответственно, эти вещи. Так, ну вот метки мы поставили. Теперь надо поставить крышки.
отдыхать.